Крайний костер. 7 утра. Что тут нужно делать в 7 утра? Вариантов очень много, что можно делать в 7 утра. Или нужно, или можно. Можно. Что можно делать в 7 утра? Встал я в 5 утра. У меня были мокрые ботинки. Мокрые носки. Я замерз. Но проснулся в любом случае в хорошем настроении. Разжег костер быстрым образом. Высушил свои ботинки. И встретил утро. Позавтракал. Теперь у меня еды только орехи в кармане, которые сейчас я быстренько реализую. И солнце. Солнце, солнце. Вот солнце. Видите, на склонах. Здесь пока еще нет. И утром было достаточно прохладно. Было сейчас так утром. Утром прохладно. И в обратный путь. Туда. Или туда. Он туда. Вот где светит засвет. Просвет. Он туда. Да. Туда пойду. Туда пойду. Обратно домой. Так что... как хорошо тут. По дороге вниз я что-нибудь еще сниму. Что-нибудь расскажу. И все. Благодарю. Благодарю. Talking to the moon. Na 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 на на. Извините. На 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 на. Мой завтрак очень аппетитный. Не видно меня. Давай так сделаем. Вот так, вот так. О, стой. Дрвашка.
Мой телефон сейчас горит. Пекло! Я устроил пекло! Don't you beg, girl. Don't you beg, girl. Na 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 na. Ой, ой, что со мной? Ой, ой. Дым среди белого дня. Вина. Так тоже не видно. Ой, ладно. Ну и ладно. Как вы тут? Как вы тут поживаете? Добра наживаете? Голова без тела. Человек и красный нос в эфире. Я стою таким вот образом над костром, чтобы последние влажные участки моих ботинок высохли непосредственно на тех частях тела, для которых они предназначены. А еще я хочу вам показать, что меня потихоньку солнце окружает. Смотрите, солнце появляется вот оттуда, да? Вот солнышко начало освещать долину, в которой я остановился. Вот эта полоса, она приближается ко мне. И я не знаю, когда она приблизится. Я нахожусь, получается, за горой. А за горой был человек с золотыми усами. Это был я. Вот мы с моими усами ждем солнца. Потому что холодно. У костра, конечно, тепло. Но холодно. И рука уже у меня замерзла держать телефон. Так что солнце необходимо в нашей студии. Потихоньку подбирается. Красиво так. Еще выйду на связь.